Всем привет! Сегодня приготовим закусочное печенье с тыквой. Готовится несложно и отлично подходит к супу или в качестве быстрого перекуса. Тыкву чистим от семечек и срезаем кожуру. Подготовленную тыкву трем на мелкой терке. Всего понадобится 800 грамм очищенной тыквы. Тыкву перекладываем в миску. Насыпаем примерно 1 чайную ложку соли и перемешиваем. Оставляем на 10 минут, чтобы тыква пустила сок. Прошло 10 минут. Тыкву отжимаем от сока руками и складываем в отдельную миску. Сок нам не понадобится. В подготовленную тыкву разбиваем 2 яйца. Перчим черным молотым перцем. И хорошо перемешиваем. Сюда же насыпаем 6-7 столовых ложек манки и 4 столовых ложки муки. Все перемешиваем. По желанию в печенье можно добавить любые приправы, например, карри. Тесто оставляем на 30 минут, чтобы набухла манка. Манка уже набухла. Добавляем 1 чайную ложку разрыхлителя для теста. Все перемешиваем. Тесто должно получиться не текучим и средней плотности. Из подготовленного теста формируем шарики и выкладываем их на противень, застеленный пергаментной бумагой. Я выкладываю их на большом расстоянии друг от друга, но их можно выкладывать достаточно плотно. Тесто при выпечке практически не расплывается. Все ставим в духовку разогретую до 180 градусов. Выпекаем приблизительно 25-30 минут. Печенье готово, можно подавать на стол. Печенье из тыквы получилось очень красивым и ярким. Готовится просто и отлично подходит на перекус или к супу. Также у меня на канале есть и другие рецепты с тыквой. Чтобы долго не искать, некоторые из них я покажу в этом видео. Следующим блюдом приготовим булгур с тыквой и овощами. Готовится очень просто и отлично подходит в качестве гарнира к любому мясному блюду, а также его можно подавать с салатом. Сначала подготовим овощи. 1 луковицу нарезаем кубиками. 1 морковь трем на крупной терке. Тыкву очищаем от семечек и срезаем кожуру. Всего понадобится примерно 200-300 грамм уже очищенной тыквы. Очищенную тыкву нарезаем маленькими кубиками. На разогретую сковороду наливаем немного растительного масла. Кладем нарезанный лук. Пассируем лук 2-3 минуты. К немного подзолотившемуся луку кладем тертую морковь. Пассируем еще 1 минуту. Сюда же добавляем подготовленную тыкву. Выдавливаем через пресс 2-3 зубчика чеснока. Перемешиваем и готовим еще 1-2 минуты. Сюда же к овощам насыпаем 1 стакан булгура. Предварительно булгур нужно промыть в воде. Насыпаем пол столовой ложки соли, 1 чайную ложку красной молотой паприки, пол чайной ложки куркумы или приправы карри. Перчим черным молотым перцем. Все перемешиваем.
Сюда же наливаем 2 стакана воды. Перемешиваем и накрываем крышкой. После закипания убавляем огонь до минимального и готовим булгур под крышкой примерно 20 минут. Спустя 20 минут смотрим, если на дне не осталось воды, значит булгур с овощами готов. Выкладываем его на тарелку и подаем на стол. Булгур получился рассыпчатым, очень вкусным и ароматным, а особый яркий вид ему придают овощи с тыквой. Также с такими же овощами можно приготовить не булгур, а рис. Третьим приготовим осенний суп-пюре из тыквы. Такой суп обязательно нужно приготовить осенью в сезон тыквы. Готовится он быстро и легко, а получается очень вкусным и ароматным. Сначала подготовим все ингредиенты. 350 грамм картошки чистим и нарезаем небольшими кусками. Полкилограмма тыквы тоже чистим и нарезаем кусочками. 1 луковицу нарезаем кубиками. В кастрюлю наливаем немного растительного масла. Кладем лук и обжариваем 2-3 минуты. Сюда же кладем нарезанный кусочками картофель и тыкву. Все заливаем водой, немного перемешиваем и варим примерно 10 минут после закипания под крышкой. Суп кипит уже 10 минут. Теперь в кастрюлю добавляем 3 столовых ложки промытой овсянки. И солим по вкусу. Варим еще 5 минут. Суп практически готов. Снимаем его с огня и пюрируем погружным блендером до однородности. Сюда же наливаем 100 мл сливок жирностью 10%. Насыпаем пол чайной ложки молотой сладкой паприки, пол чайной ложки приправы карри и черный молотый перец. Все перемешиваем, ставим опять на плиту и варим еще 3 минуты, постоянно перемешивая, чтобы не пригорел. Такой суп обязательно подаем с сухариками. Для их приготовления берем 2 кусочка хлеба и нарезаем небольшими кубиками. Кубики хлеба кладем на сухую сковороду и обжариваем на небольшом огне, периодически перемешивая. Должны получиться румяные хрустящие сухарики. Готовый суп-пюре подаем на стол. Сверху посыпаем приготовленными сухариками. Тыквенный суп-пюре получился очень нежным, бархатистым и ароматным. Сухарики – это идеальное дополнение к этому супу. Очень рекомендую его попробовать. Если вам понравились такие варианты приготовления тыквы, то обязательно ставьте лайк и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.